Вера, ты где? Я на кухне. Садись. Хочешь чай? Да, хочу. Спасибо. Холодно сегодня. Снег идет. Угу. Типичная зима. Ну, как школа? Нормально. Ребята тихие. Учитель по литературе хороший. А у тебя как? Так себе. Девочки болтают, смеются, у них свои компании. Я сижу одна. Тебе грустно? Немного. Но это даже хорошо. Когда нет друзей, тебя не обижают. Ты так думаешь? Да, если у меня нет друзей, они не могут меня бросить, не могут про меня плохо говорить. Спокойнее. Но тебе не одиноко? Иногда одиноко, но больно хуже, чем одиноко. Мне не нужна эта боль. Слушай, а как ты думаешь, человек может жить совсем один? Теоретически да. У тебя есть телефон, музыка, сериалы. Этого хватает. Не знаю. Телефон — это не живой человек. Музыка не смотрит тебе в глаза. Ну, у меня есть ты, родители. Этого достаточно. Мне кажется, нет. Человеку нужны друзья, не просто семья. Зачем? Объясни просто. Ладно, смотри. Когда тебе страшно, ты хочешь, чтобы кто-то был рядом. Хочу. Когда тебе весело, тебе хочется с кем-то поделиться. Тоже да. Вот. Мне нужны люди рядом, когда мне страшно и когда мне весело. Мне нужны друзья. Но друзья иногда предают, кричат, говорят гадости. Бывает. Люди разные, но без людей тяжело. Папа сегодня сказал фразу «Один в поле не воин». Знаешь? Слышала, но не до конца понимаю. Это значит, один человек, совсем один, не может все. Нужна команда, нужны свои люди. А если команда тебя ранит? Тогда это не твоя команда, это не твои люди. С настоящими друзьями по-другому. А вдруг настоящих нет? Есть, просто их мало, и их надо искать потихоньку, шаг за шагом. Мне страшно искать, и я не знаю, как знакомиться. Давай по шагам. Легко. Первый шаг. Простое «привет». Ты можешь сказать «привет». Могу. Привет. Вот. Второй шаг. Простой вопрос. Например, «Как дела?» Или «Тебе нравится музыка?» Легко? Вроде да. Третий шаг. Слушать. Просто слушать. Люди любят, когда их слушают. Ну а что, если человек скажет «отстань»? Тогда все просто. Это не твой человек. Ты идешь дальше. Ничего страшного. Легко тебе говорить. Тебе с ребятами проще. Не так уж. Я тоже боюсь. Я тоже думаю, если я к ним подойду, они посмеются. Но я все равно иду. Потому что мне нужны люди рядом. Без людей мне плохо. А мне иногда хорошо одной. Тихо, спокойно. Одной иногда нормально. Всем надо иногда быть одному. Посидеть, подумать. Но все время одной уже тяжело. А почему вообще человеку нужны другие люди? Почему природа так придумала? Не знаю. Может, потому что вместе теплее. Смотри, один человек — одна маленькая свеча. Два человека — уже две свечи. Светлее, теплее. Романтик ты. Может быть. Но это правда. Вспомни, когда мы болели. Мама сидела с нами, давала чай, измеряла температуру. Было легче. Было. Одна я бы запаниковала.
Вот. Не только любовь дает тепло, но и просто присутствие. Когда рядом свой человек, даже суп вкуснее. Сейчас супа нет. Есть только чай. Но мы сидим вместе, и как-то уже спокойнее, да? Да, спокойнее. Видишь, ты говоришь, мне не нужны друзья, они могут ранить. Но уже сейчас ты сидишь со мной, и тебе лучше? Значит, тебе все-таки нужны люди. Может быть. Может, мне нужны не все люди, а свои люди. Классно сказала. Скажи еще раз. Мне не нужны все люди. Мне нужны свои люди рядом. Вот, это важно. Не все, а свои. Друзей может быть мало, но они настоящие. А как понять, что человек свой? С ним легко. Ты можешь быть собой, можешь молчать. И все равно не неловко. Он не смеется над твоими слабостями. Он не говорит «да ладно, фигня». Он говорит «я с тобой». Я с тобой. Мне нравится эта фраза. Запомни, когда-нибудь ты скажешь это кому-то, и кто-то скажет это тебе. Но все равно страшно. Если я откроюсь человеку, он может сделать больно. Да, может. Но если ты никогда не откроешься, ты точно будешь одна. Тут выбор. Или ты защищаешься, и тебе тихо, но одиноко, или ты рискуешь и можешь получить боль, но и тепло тоже. Сложный выбор. Давай просто начнем с маленьких шагов. Не сразу лучшая подруга. Сначала просто знакомая. Просто привет. Просто как дела? Маленькие шаги. Ладно, попробую. Завтра в школе скажу одной девочке «Привет». И как дела? Все. Отлично. Маленький шаг, но это уже путь. А если она улыбнется? Тогда это хороший знак. Может быть, это будет твой человек. А если нет, у меня все равно есть ты. Всегда. Я с тобой. Спасибо. Слушай, а тебе самому не тяжело? Ты же тоже тут новый. Тяжело. Но когда я думаю, что у меня есть ты, мне легче. Мы вместе. Помнишь, как мама говорит? Вместе и горы свернем. Помню. И еще она любит говорить: без друзей и жизнь не та. Вот-вот. Значит, будем искать друзей. Потихоньку, не спеша. Хорошо. Но сегодня давай просто пить чай и молчать. Давай. Мы молчим, но все равно вместе. И это главное. Да, мне нужны свои люди рядом.